Пришли на пляж. Ну, я скажу так, море прохладное, конечно. Может, потому что утро. Ну, что-то я... Ну, оно теплое и прохладное. Но теплее, чем в Приморье. Но гораздо холоднее, чем в Таиланде. Это наш пляж. А, прохладно. Аришка не слышит. 27 ноября, море. Привет. Ну, приятно. Все-таки постоишь, так приятно тепло. Видимо, прошлись, немножко нагрелись, и показалось море холодным. Сейчас уже вот стою и привыкаю. Ну, гораздо, да, теплее, чем в Приморье.